Снова приветствую вас на канале CSGO. Мы сегодня будем играть в Counter-Strike, как вы уже поняли. И я тут зашел уже, немножко поиграл. Да. 11-5, видите мне счет сейчас. Я уже Беркут, там какой-то, не знаю какой. В общем-то сейчас 14-2 счет в нашу пользу, как вы понимаете. И я хочу сказать, чтобы вы подписывались на мой канал, ставили лайки. Я буду этому очень благодарен. Сегодня что-то я уже давно не заходил на канал свой, не смотрел, сколько там видео у меня одно. Я не знаю, просто не осуждайте меня. Сейчас берем авик и выходим тащить. Значит, что я с авиком как рыба в воде. Мне по прошлому ролику это видно. Ай! Испугался. Ну все. Но выиграю, думаю, еще до 15 раундов сыграем. Давайте напишем easy. И сейчас, конечно же, какая-то карта интересная новая. Не ждать долго, нет. И все, загрузилось практически. Ну, это уже считается как загрузилось, потому что оно сейчас за 5 секунд загрузится. Так, начать. Конечно, уже разминка закончилась. Тебе повезло. Видите, как мне сейчас повезло? Фудер наша. О, тут муха тоже есть. Не, я с мухи не буду стрелять. Потому что я с ней очень плохо стреляю. Давай, выходи, что он там? Нас 5, а их 2. Все почему-то сидят на базе. Это молодца. О, чисто ТТФК ждал, наверное, тайминги. Поджидал всякие. Ну и первый раунд за нами. Да. Ай, авик, не забыть. Ну, не так уж и хотелось. Да, кстати, вот эта пасхалочка тут запрыгнуть можно. Давайте-ка. Так, выйдем. Да. Так. Нет, тут неудобно, то что-то. Соглашусь. Так, ждем тайминги. Пока он там выйдет, я ему в башку домой пойду. Вантеп. Так. Лови раз, лови два. Че, есть что ли? Где он? Ты где? Ай. Я его вообще не вижу. Да, он делся. Гранаты и бомка. Лови! Приятного аппетита! Эй! Хопа! Ну все, как бы затащили раунд. Такая тема мне попалась хорошая.
Ну да, где там все? Че, мне прыгать, что ли? Давай-ка. Понимаю, что у нас тут... Алиша! Давай, давай, давай. Ай. Сзади. Ну все. Я сдох. В общем, не только я сдох. Инсект. Живет. Тоже порог, покупая лук. Да. Берем. И вышибаем. Не получилось. Я тебя видел. Я ж тебя видел, блин. Всех перегасит, ой, всех перегасит. Чувствую своей задницей. Не повезло. Не повезло. Осталось тоже. Смотри. Так. Ничего, ну, как раз все шире и шире становится. Вообще нет. Вкусненько было. Я тебя видел. Уходи. Ну, пища. Лови. Кусик. Приятного тебе аппетита. Откуда? Я не понял. Там крыша стоял. Угу. Значит, крысик, да? Что там, лук? Покупаем лук. Так. Блин, что он такой широкий стал? Ой, Макс, давайте не банить уже. Ой, да, серьезно. Серьезно, он уже как-то задумал хедшот прописывать. Пираты, да, пираты. Как обычно, все пираты, да. Блин, дайте мне калаш. Я говорю калаш. Я сказал. Калаш. Ой, вам не подрубили. Надоело, короче, проигрывать, подрубили. Подрубили все, да. Все подрубили. Ладно, это была шутка. Ну, не помню. Может, он просто снял по мне уже инфа прошла. Ну, что там гранатой подорвался. Желтый гранатку. Доставай. Анку. Мы сейчас последний раунд сыграем, то видео длинным получится. И такой чемодан, в общем-то. В последний раунд играем, и я заканчиваю видео. Шо? Блин, такой слепой. Он такой слепой. Я даже увидел, кто увидел, слева было торчало. Ставьте лайк. Так. Не крысь-то. Не крысь. Молодец, пираты Карибского моря. Да. А чё?
Так, зажали, убили.